подняться над гунами и кармой. Все действия всеми возможными способами совершают и гуны материальной природы. Тот, чей ум введен в заблуждение, ощущением индивидуальности думает «это я все делаю». Но тот, кто знает правду, о могучие руки, тот видит разницу между гунами и действием. Он понимает, как они влияют друг на друга, и благодаря этому осознанию остается непривязанным. Люди, введенные в заблуждение гунами материальной природы, привязаны к совершаемым гунами действиям. Но мудрец, обретший совершенное знание, не должен смущать невежд, что не видят всей истины. Ты должен сражаться, посвятив мне все свои действия, сосредоточив ум на истинном «я», освободившись от желаний и эгоизма и держа свои чувства в равновесии.